Следующая остановка Уфа-Газ. Киләһе тукталыш. Өфе газы. Деньги закончились. Сейчас все за город ломанутся. Погода хорошая. Некоторые, наверное, вчера еще упали. Сегодня народу мало. Завтра поток маленький. Очень. Не сидеть, не ждать. Потом можешь выйдешь, не выйдешь. А я... Все нас мы в понедельник не работаем. В понедельник 12 часов а нет, в понедельник не работаем. 5:45, что ли?
Следующая остановка Дом печати. Килягет тукталыш, матбугат йорты. Да, еще неделю, да. Вам тоже спасибо большое. Остановка Дом печати. Тукталыш, матбугат йорты. Следующая остановка Республиканская клиническая больница. Упатова. Остановка Республиканская клиническая больница. Упатова. Следующая остановка улица Кирова. Килягет тукталыш, Киров урама.
Следующая остановка улица Чернышевского. Килеге тукталыш. Чернышевский урамы. Остановка улица Чернышевского. Тукталыш. Чернышевский урамы. Следующая остановка улица Новоуставая. Килеге тукталыш. Яма урамы. Остановка улица Новоуставая. Тукталыш. Яма урамы. Следующая остановка улица Воровского. Килеге тукталыш. Воровский урамы. Улица Воровского. Тукталыш. Воровский урамы. Следующая остановка улица Витошникова. Килеге тукталыш. Витошников урамы.
Римская.
красиво.